самый частый симптом у детей – это кашель. Кашель необходим для того, чтобы все, что попадает в дыхательную систему, выбрасывалось наружу. Это дренажный механизм, предназначен для восстановления работы дыхательной системы. Что же делать, если возник кашель у ребенка? Во-первых, помним, что сразу он не пройдет. Во-вторых, он имеет несколько этапов. Нужно, чтобы он прошел все этапы восстановления. Таким образом, слизистая дыхательных путей будет здорова. В случае возникновения кашля у вашего ребенка приходите на консультацию в клинику Doctors. Будем разбираться с вашим вопросом. Обязательно вам поможем. В следующем видео мы разберем, почему темнеет в глазах при изменении положения тела.